Мгм. Мгм. Здравствуйте, уважаемые коллеги! Сегодня мы начинаем серию вебинаров, посвященных теме духовно-нравственного просвещения родителей. Наш консультационный центр Коми Республиканского института развития и образования. В моем лице меня зовут Попова Ванда Цветановна. Я являюсь сотрудником Центра развития общего образования, социализации и воспитания личности и специалистом консультационного центра. Ряд просветительских проектов, которые работают на базе нашего института, показывает нам возможности и те запросы, которые представляют наши уважаемые родительская общественность и педагоги, и те, кто с нами сотрудничает. Сегодня нами заявлена такая тема, на мой взгляд, очень важная – профилактика детской наркомании, духовно-нравственный аспект. С чего же мы начнем? Мне бы хотелось посвятить этой теме такое сообщение, которое бы, наверное, помогло понять, осознать взрослым и коллегам, педагогам и родителям, какова же специфика взаимоотношений с ребенком в ситуации, когда он подвержен каким-то негативным влияниям. Хотелось бы начать с того, что наркотические вещества – это сильно действующие химические вещества, которые действуют на психику наших людей. И если ребенок не понимает, что такое наркотик и какое должно быть выработано отношение к нему, то у ребенка возникает интерес, иногда даже повышенное такое эмоциональное развлечение в отношении каких-то интересных для него новых видов деятельности. И ребенок начинает заниматься тем, что на самом деле может очень сильно потом повлиять на его дальнейшую жизнь. Каким же образом нам, взрослым, правильно вести себя в ситуации, когда ребенок подвержен каким-то эмоциональным стрессам, когда он находится в среде под влиянием негативных своих подростков, друзей, когда у ребенка чувство отверженности в обществе, и когда, в общем-то, психика его очень сильно угнетена. В данном случае хотелось бы начать с того, что прежде всего все эти негативные проявления, которые появляются в подростковом возрасте, имеют свои истоки в детстве. Именно детство может повлиять негативно в дальнейшем на то, чтобы ребенок увлекался вот такими деструктивными явлениями и, может быть, был подвержен вот влиянию сверстников, негативному влиянию сверстников. Очень часто звучит слова алкоголизм, наркомания, табакокурение, токсикомания. Сейчас у нас появилось новое слово – это снюс. Также у нас есть очень много токсических веществ, и эти направления и эти все явления, они очень часто вызывают нашу озабоченность со стороны родителей и со стороны педагогической общественности. Потому что на самом деле очень часто нам дают мероприятия, которые мы должны проводить с детьми по профилактике наркомании, алкоголизма и табакокурения. И очень часто возникают сомнения, а какие же из них, из этих профилактических мер действительно будут эффективны. Потому что чем больше мы даем знаний о наркотических веществах, тем больше мы вызываем интерес. И, в общем-то, в интернете сегодня дети получают информацию, которая очень негативно влияет на их сознание. И если ребенок не сформирован до конца как личность, если у него еще очень слабая стрессоустойчивость, если он подвержен влиянию сверстников, то ему очень сложно будет выбрать ту правильную информацию, которую предлагают ему на полях, так скажем, интернета. И я бы, наверное, сегодня обратила внимание педагогов на то, что в работе с детьми и с родителями необходимо говорить именно о профилактике таких явлений, именно с точки зрения духовно-нравственных ценностей и позиций.
Мы, когда занимаемся профилактической работой, нам важно понимать, что конкретно может повлиять на ребенка, когда он вдруг в какой-то момент захочет для себя получить удовольствие. Сейчас очень модное слово появилось «кайф». Вот это слово, оно как раз и является, мне кажется, камнем преткновения, потому что именно в погоне за удовольствием, вот за этим таким вот состоянием, когда психика на самом деле подвержена эмоциональному очень сильному возбуждению, и кора головного мозга, она посылает импульсы, и ребенок начинает чувствовать себя на какое-то мгновение, может быть совершенно даже далеким от всех проблем, забот, переживаний, которые тревожат его душу. И это состояние, оно впоследствии может вызвать некую зависимость. Вот о зависимости, наверное, тоже сегодня нужно несколько слов сказать. Потому что когда ребенок первый раз начинает использовать вещества, и чаще всего просто потому, что он не получил должного внимания или особого уважительного отношения к своей личности, ищет для себя какого-то разнообразия, каких-то новых впечатлений, и тем самым может очень серьезно практически стать зависимым, а это значит заболеть. И в данном случае уже потом ему никто не сможет помочь. Профилактика, она намного важнее, чем лечение или избавление уже от некой зависимости. Первое, о чем мне хотелось бы еще сказать, это безусловная любовь к ребенку. Что это значит? Безусловная любовь, она важна именно для любого ребенка. И сколько же он любви получит в своей семье, от этого будет зависеть вся его дальнейшая жизнь. Детям нужна любовь так же, как и цветам нужна влага. Невозможно дать детям слишком много любви. Нескончаемый поток любви и одобрения от родителей к ребенку – источник его эмоционального и физического здоровья. Отсутствие любви, истинное или кажущееся, имеет серьезные последствия. Лишение ребенка любви может привести к физической или к эмоциональной болезни и даже к смерти. Наверное, это очень страшное слово, но о нем нужно помнить, потому что именно ребенок, не имея вот этого страха в себе, а очень часто ведь как мы можем защитить себя, свою жизнь, допустим, если мы знаем, что электрический ток может убить, мы с раннего детства ребенка учим тому, чтобы он не прикасался к розеткам, чтобы он не совал туда пальцы. Или, например, мы знаем, что нож опасен для жизни, ребенок может пораниться для здоровья, для жизни. Соответственно, мы тоже пытаемся уберечь ребенка, и именно страх иногда помогает ребенку освободиться от того, что может произойти вот такого какого-то несчастного случая. Вот точно так же мы должны вырабатывать страх к употреблению именно в первый раз к тем веществам, которые могут потом привести именно к этой смерти. Сдерживание или недополучение любви очень деструктивно влияет на личность. Многие психологические проблемы взрослых людей возникают от того, что их недостаточно любили и одобряли родители. В начале этого столетия существовала теория о воспитании детей, которая утверждала, что чем меньше ребенок имеет контактов со взрослыми в свои первые месяцы жизни, тем здоровее он становится. Считалось, что показ ребенка слишком большому количеству взрослых связано с риском подвергнуть его всяким рода инфекциям. На основании этой теории доступ к новорожденным был строго ограничен. К младенцам притрагивались крайне редко. Родительское посещение было ограничено. Детей оставляли одних в колыбельках надолго, насколько это было возможно, за исключением разве что смены пеленок и подачи бутылочек. В яслях дети имели слишком мало телесного прикосновения, ласки со стороны взрослых, и стали происходить ужасные случаи. Дети становились пассивными, вскоре начинали эмоционально угасать, некоторые даже умирали. Лишенные в первые недели и месяцы после рождения прикосновений и любви, эти дети теряли желание жить. Иногда происходили такие случаи, когда дети переставали расти, переставали развиваться физически и эмоционально. А физическое
отверженность, она превращалась, конечно же, и в психическую недоразвитость. И, в общем-то, здесь вот тоже можно сказать о том, что если вдруг такой ребенок попадает в среду, где его действительно очень любят, то происходит чудо. То есть ребенок, попадая в среду, начинает потом полноценно развиваться. И очень много случаев, когда дети попадали в приемные семьи, и будучи отверженными в детских домах или собственными родителями, и, в общем-то, выпрямлялись, становились действительно полноценными личностями. Полноценная личность – это когда ребенок действительно знает смысл своей деятельности, у него есть мотивация к обучению, к получению образования, когда у ребенка есть смысловые понятия, которые помогут ему действовать в окружающем мире, не только приспосабливаться к окружающей среде, но и воздействовать на нее положительным образом. Зрелая личность, она характерна проявлением своей позиции по отношению к происходящим явлениям, четко знающая ориентиры, имеющая знания о добре и зле. Также зрелой личностью можно назвать человека, который и может принять на себя ответственность в сложных ситуациях. И вот ключом к полноценному воспитанию, к формированию вот такой зрелой личностью именно является, конечно же, полноценная любовь в полной семье, где мать и отец понимают те правила взаимодействия с собственными детьми. Что же можно сказать о родителях, которые любят своих детей, и очень часто они не связывают это с понятием безусловная любовь. То есть безусловная любовь, она в первую очередь жертвенна, она не ищет своего, она не всегда, может быть, предъявляет претензии, а ищет возможности и компромиссы, устанавливает требования, границы. И там, где есть можно и нельзя, все эти параметры для ребенка очень понятны. Чем больше мы предъявляем возможности для общения с ребенком, возможности, тем больше мы даем возможность высказать свою точку зрения. И вот получить эту обратную связь. Там, где ребенок учится вместе с родителями, приобщается к тому, что происходит в семье, как распределять финансовое, например, какую-то помощь, да, как пользоваться деньгами, каким образом распределять свое свободное время, как правильно относиться к ближайшему окружению, к своим товарищам, одноклассникам. И все эти правила помогают выработать ребенку не чужие, не посторонние люди, а именно родители, собственные родители, которые лучше, чем кто-либо другой, не знают своих детей. И вот выработать эти приемы и правила, они помогают понять ребенку, что он самостоятельная личность, не только тогда, когда ему станет уже 18 лет и когда он будет считаться взрослым, а взросление уже происходит именно на этапе созревания, на этапе развития, на этапе взросления. И вот все эти моменты из детства ребенок запечатлевает в виде модели поведения. И когда ребенок начинает воспроизводить поведение родителей, а чаще всего оно является деструктивным, ребенок очень часто видит родителей очень часто нервных, озлобленных, в свой адрес слышат окрики, гневные высказывания. Очень часто бывает такое возбужденное состояние, когда родители не слышат иногда даже то, что они говорят, в тот момент, когда они упрекают и нарушают вот эти границы личностного достоинства. То есть таким образом делают ребенка своего собственного отверженным, не чувствует, что психика его таким образом угнетается, и что происходит с этим ребенком, допустим, когда он остается один на один сам с собой, со своей проблемой. Естественно, он будет восполнять недостаток этой любви на стороне. И в том числе он будет искать себе иногда друзей в интернете,
И чаще всего это не будет той дружбой, которая поможет ребенку стать, скажем, достойным человеком, достойной личностью. Как же дать возможность ребенку понять, что мы его любим? Очень часто вот взгляд влюбленный между супругами, он помогает понять, что да, действительно отношения прекрасные. Как редко мы этот влюбленный взгляд можем показать ребенку, что мы точно так же относимся к нему с большой любовью, и в этом взгляде он это видит. Тактильное прикосновение, ободрение. Очень часто советуемся с детьми. Например, подскажи мне, пожалуйста, как бы ты поступил в этой ситуации? Что могло бы стать в этой ситуации для тебя более хорошим, более значимым, более ценным? Какую помощь необходимо тебе сегодня указать? Вот, наверное, контакт любящих глаз, физический контакт. Также не безразличное такое отношение, а именно безраздельное внимание. Каким образом мы сегодня это безраздельное внимание можем оказать детям? То есть в тот момент, когда мы общаемся с собственным ребенком, мы можем даже демонстративно отключить сотовый телефон. Ведь и некоторые важные встречи заставляют нас это делать. И наш ребенок для нас самый главный человек, но мы крайне редко это делаем. Выключаем сотовый телефон, наверное, только тогда, когда мы разговариваем с очень важными людьми. Управляем своими эмоциями тогда, когда мы хотим быть кем-то принятым и признанным. А наши дети иногда остаются, получается, на каких-то вот совершенно последних позициях в нашем мире людей, хотя ребенок должен быть и супруг, они должны быть для нас этими самыми главными людьми, которым мы должны посвящать свое самое ценное время. Вот это безраздельное внимание, это то, что вот я хотела вам на примере сотового телефона показать. Ну и что значит учиться строить диалог в отношениях? Как же создавать хорошую основу для диалога? Это значит, в первую очередь, быть последовательными, уметь выслушать, уметь сказать свое слово так, чтобы оно проникло в сознание, чтобы оно было для ребенка услышанным. Также обучать ответственности и самостоятельности. Иногда говорить об ошибках и слабостях ребенка, но именно в конструктивном ключе. Ну и для того, чтобы все это понять, конечно же, нам нужна школа родителей, школа любви. Человек не может сам научиться любить без посторонней помощи. Это очень серьезная наука и даже, наверное, искусство. Любить людей, любить самого себя, уметь обращаться к другому и уметь ценить другого не меньше и не больше, чем самого себя. Ведь не случайно есть такая заповедь «возлюби ближнего, как самого себя». То есть мы должны понимать, что в этой любви такого важного, о чем мы должны помнить. Ну и хотелось бы, конечно, говорить еще о похвале и поощрении. Мы прекрасно понимаем, что иногда нужна сдержанность в чувствах, и неуместно будет лишняя похвала, особенно когда у ребенка слишком завышена самооценка. Если у ребенка занижена самооценка, если он чувствует себя беспомощным, беззащитным, мы обязательно должны его поддержать и похвалить. В этом случае похвала просто необходима. Также нам необходимо доверие. Если мы чувствуем, что ребенок начинает лгать, мы всячески должны не в роли обвинителей в этой ситуации выступить, а в роли союзников, друзей, скорее всего, в ситуации, когда мы знаем, что ребенок врет, но мы должны дать понять ему, что это плохо, чтобы именно совесть его обличила, а не мы сами. Причем иногда очень деструктивно мы его критикуем, тем самым мы наносим очень серьезный вред.
Ну и если же все-таки ребенок попал под влияние негативных влияний, если ребенок попробовал вещества, которые влияют теперь на его психику, и действительно, если ребенок хотя бы один раз оказался в степени алкогольного или наркотического опьянения, врачи говорят, что в этот момент он заболел. И психика, и мозг его уже навсегда будут помнить об этом факте употребления какого-то вещества. Как пройдет дальнейшая судьба, это будет очень зависеть от того, в какой среде будет ребенок, в какой семье воспитывается, с какими педагогами будет общаться ребенок этот. Но если ребенку очень часто говорят, ну как пословица русская, что ты свинья, соответственно, ребенок в это поверит. То есть ни в коем случае нельзя на ребенке ставить крест, что он неисправим, что сейчас эти проблемы будут усугубляться. Вовремя нужно помочь и дать руку помощи, поддержать детей в этой страшной ситуации, потому что именно крик, брань, упреки действуют на сознание ребенка таким образом, что он будет понимать, что на самом деле ему терять нечего. Он уже в глазах всех окружающих плохой. И получается, что мы не даем возможность ребенку в этой ситуации проявить поступок, настоящий поступок. Мы не можем таким образом дать ему понять, что он только в этой ситуации сам он может себе помочь. И вот это чувство ответственности, совесть и стыд как раз должны быть первыми помощниками в таких ситуациях. Нельзя зарешить проблему за ребенка, нужно помочь ему стать самостоятельным. Очень много сегодня литературы, связанной с проблемами наркомании. Коми Республиканский институт развития и образования выпустил вот такое пособие «Предупреждение детской наркомании. Духовно-нравственный аспект». Автор этого пособия Мищенко Нина Михайловна. Она действительно очень много уделила внимания проблемам духовно-нравственного просвещения. И в этом пособии очень много статей, очень полезных, в которых говорится о том, что есть статистика, есть факты, есть проблемы. И только, наверное, когда мы столкнемся со статистикой, она для нас будет, может быть, не очень действенной и не очень, может быть, будет актуальной, потому что статистика постоянно меняется. И чаще всего, по мнению исследователей, виновата тяжелая жизнь, которая вызывает у людей стремление любой ценой уйти от проблем. То есть трудности, с которыми человек не может столкнуться. Это первая проблема, и это первая причина вовлечения, именно вхождения, может, на этот путь. Также у нас законы чаще всего не до конца продуманы в отношении тех же снюсов, тех же распространения наркотиков через средства, опять же, рекламы. Посмотрите, что происходит на улице. Ребенок видит рекламные буклеты, в которых написано: «Мы поможем избавиться тебе от наркотиков, позвони». Эта услуга абсолютно бесплатная, анонимна. Эта вывеска как раз провоцирует ситуацию. Ребенок думает, что даже если он попробует, его всегда найдутся люди, которые могут его вылечить. И это происходит бесплатно, то есть он глубоко в глубоком заблуждении. На самом деле никаких средств не хватит для того, чтобы освободиться от зависимости. Иногда ценой жизни люди исцеляются, то есть бывает, что так вот родители не выдерживают, погибают от страданий, тех мучений. И в этот момент, может быть, ребенок прозревает, то есть ценой смерти достигается какая-то, может быть, ремиссия. На самом деле, очень часто излишняя свобода, когда ребенок не занят, когда он не активен в какой-то позитивной деятельности, это тоже одним из факторов риска является.
Очень часто объясняют проблему наркомании экономическими проблемами, экономическими причинами. Так что у нас в обществе нет определенного заслона. Информации масса, ребенку, не сформировавшемуся как личность, очень трудно разобраться в потоке информации. Очень часто общество само провоцирует. Мы сейчас видим, опять же, рекламу в магазинах. До 18 лет ребенку нельзя продавать табачные изделия и алкоголь. Однако, как только ребенок вышел за пределы 18-летия, он понимает, что вот она, снята преграда, сейчас я могу действовать, как считаю нужным. И вот это вот как раз барьер, который ребенка заставляет думать, что взрослость возникает именно с возможностью приобрести спиртное и табак. Ну и еще очень, конечно, наркобизнес – это, наверное, очень серьезная проблема. Мы прекрасно понимаем, что те люди, которые продают наркотики, либо они сами нуждаются в все большей и большей дозе, и им нужны обороты, им нужна подпитка и, соответственно, материальный доход, либо же они просто сами, не будучи наркоманами, занимаются бизнесом и таким образом зарабатывают деньги. А также некоторые считают, что наркомания в России – это следствие происков Запада, это как некая вражеская диверсия. Ну, мнений на самом деле существует очень много, и хотелось бы несколько цифр привести, связанных со статистикой. Значит, всего было опрошено 143 больных наркоманией, лечившихся в клиниках, и в данном случае именно 90%, только вот среди них обратились по собственному желанию. То есть никакие принудительные меры не могут помочь избавлению от наркотиков. Соотношение мужчин и женщин равно 9 к 1. Средний возраст составляет в 22 года. В основном 80% опрошенных продолжают вместе с родителями проживать на одной территории. В 13% в семьях имеется еще кто-то, кто употребляет тоже наркотики. На момент сбора данных в основном люди не имели постоянной работы. Из общего числа опрошенных 98% были госпитализированы в связи с злоупотреблением, то есть где-то с передозировкой наркотических средств. 98% употребляли наркотики внутривенно и 90% ежедневно в течение 30 дней. То есть я не буду приводить другие цифры, но хотелось бы сказать, что наркомания, она молодеет. И если еще недавно наркозависимые были это люди старше 20 лет, то сейчас этот возраст снизился и очень сильно. Следующий момент, на котором я хотела бы остановиться, это такой момент, когда дети наверняка еще не знают, к чему же может привести употребление. То есть им кажется это некой игрой, неким удовольствием, неким разнообразием в жизни. И, наверное, если бы дети читали записи, а это как раз то, что могут сделать педагоги на своих занятиях в отношениях наркотикам нет, записи наркоманов, как же они описывают свое состояние. Когда в состоянии ломки места себе не находишь, гон застилает разум, кажется, что если не уколешь-то, то совершится нечто страшное и ужасное. Тело как будто выворачивается наизнанку, ломит с хрустом кости. Мясо рвется на кусочки, каждая клеточка мозга разрывается на миллионы частей, и эти части в тебе орут и требуют новой дозы. Страх перед будущим, безысходность давит на тебя. 5-тонным прессом. Где тут кайф? Нет жизни, нет мира, людей нет, родных нет, никого нет. Это замкнутый круг. Когда ты понимаешь, что находишься в этом кругу, вот только тогда перед тобой открывается жестокая картина реальности происходящего. Тут ты понимаешь, что влип очень плотно, и вырваться из этого круга не так-то легко, как войти. Очень жаль, что люди поздно понимают это.
Наркомания – это путь страдания. Наркомания стремится к кайфу, а получает наоборот. За короткий приход годы мучений. Этот кайф самого низкого уровня, это животный кайф, но мы-то люди, мы должны быть выше животных. Я совершенно себе не представляю, как буду общаться с незнакомым человеком. Для меня вообще мир стал миром трудных вопросов. У меня опять началось раздвоение личности. Одна половина кричит: ну что, как понравилась трезвая жизнь? А что ты еще можешь в жизни? Ничего, ты бездельник, ты лентяй. Да что ты вообще из себя представляешь без наркотиков? Без наркотиков ты и шагу ступить не можешь. Без наркотиков ты не найдешь себе девочку. Без наркотиков ты умрешь от тоски. У меня пропало желание жить. Я зашел в тупик. Я не могу адаптироваться в трезвой жизни. Я наркоман. Я и колоться уже не могу и не хочу. И что мне теперь хорошего принесло? Ничего. Голова разбухла, печень болит. Все в жизни надо попробовать. А все ли в жизни надо попробовать? Этот вопрос для наших детей должен стать очень важным моментом в том воспитательном процессе, который мы организуем. Уважаемые педагоги, уважаемые родители, уважаемые участники нашего вебинара, этот разговор, он, конечно же, должен продолжиться. Приглашаем вас на наше мероприятие. Следующее мероприятие нашего консультационного центра – это семейная гостиная, посвященная празднику 8 марта, Дню мам. Но мы ее посвятили Дню семьи, любви и верности. Наша семейная гостиная называется «Свет материнства», а мы приглашаем к опыту, делиться опытом многодетных мам и стараемся сформировать положительный образ многодетной семьи. И, в общем-то, то, что связано с ценностями семейного воспитания, все это и также многое другое мы планируем провести в рамках семейной гостиной 5 марта 2020 года в 17 часов в нашем Коми Республиканском институте развития и образования, и мы приглашаем вас на следующую встречу. Благодарю вас за внимание. Надеюсь на то, что вы знаете и проинформированы, что на сайте консультационного центра имеется информация, как можно записать специалистам на ту или иную консультацию по той или иной проблеме. Каждый специалист представлен, и вы сможете понять по той или иной проблеме, кому из специалистов можно попасть на ту или иную консультацию. Для этого нужно позвонить по телефону или зарегистрировать через наш консультационный центр. На этом я заканчиваю.